На заводе все звучит как прежде. Металл, шум, вибрации. Но внутри этого шума уже давно слушает кто-то еще. Сенсоры фиксируют движение, температуру, ритм. Модель обучена распознавать не только сбой, но и его тень. Она предсказывает момент, когда все пойдет не так. Без эмоций, без паузы. И теперь станки не ждут поломки. Они предупреждают о ней. Плановые остановки становятся короче. Расходы на обслуживание падают от 10 до 40%. Окупаемость наступает примерно через 1 год. Но вместе с этим исчезает старая магия поломки. Там, где раньше звали специалиста, теперь приходит уведомление. Производство становится организмом, а человек – наблюдателем, не хозяином цеха, а фигурой рядом. Пока еще рядом. Такая вот благая весть.